Доброе утро! Сегодняшний наш гость – заслуженная артистка Республики Башкортостан, скрипачка оркестра Башкирского театра оперы и балета Ирина Сидоренко. Здравствуйте, Ирина. Здравствуйте. Ирина, ну вот так сложилось, так получилось, что вот уже на протяжении более 30 лет вы служите в одном театре и работаете в одном оркестре. Как так получилось? Неужели не возникало желания уйти из театра, поменять, может быть, музыкальный коллектив? Это случайно сначала возникло, что я оказалась в театре, потому что, обучаясь в училище, затем в институте, я и не предполагала, в общем-то, где пройдет моя вся жизнь. Но тут раньше действовало распределение такое, после окончания обучения меня распределили просто в оперный театр. Ну и вот так все и пошло. Первая репетиция в театре меня, честно говоря, просто очень озадачила, потому что я не могла понять, услышать себя в этом оркестре мне не удавалось. Понять, где все играют, хотя ноты передо мной были, тоже было довольно сложно. И, видимо, для того, чтобы проверить меня, или я не знаю, что там, какая цель была такая, концертмейстер сразу пригласила меня за первый пульт. И потом сколько-то месяцев спустя, она сразу не сказала, какое впечатление произвела на меня. Она говорит, ты сидела абсолютно оглушенная, отрешенная, но тем не менее все играла. Ирина, вы когда смотрите телевизионные концерты, телевизионные трансляции, вы все-таки на что в первую очередь обращаете внимание? На звучание оркестра или солистов, или, может быть, конкретно, как звучат скрипки? Вы знаете, вот действительно как-то профессия обязывает. И, конечно, слушаешь, а вот здесь как гобой, а вот здесь как скрипки, а вот здесь такой пиано, а вот здесь так темп такой. И вообще это как бы тоже относится к профессии любого музыканта, сравнивать записи, сравнивать исполнителей. Ирина, я знаю, что и ваша дочь Валерия тоже избрала эту профессию, она тоже играет на скрипке и учится в Московской консерватории. Но ведь, как правило, люди творческих профессий, актеры, режиссеры, как бы вот в мечтах хотя бы, но если не пытаются влиять на выбор профессии своих детей, то стараются как-то создать все условия, чтобы дети творческую профессию не выбрали. Вот вы как так получилось? Вы как отнеслись к выбору вашей дочери? Вот когда родилась Валерия, как-то 2 года мы это протерпели все. Но потом у меня случились дома ученики. И вот в 2 года я очень хорошо помню, кому-то я объясняла вот эти первые песенки, там петушки вот эти у нас всевозможные. И после урока я с удивлением увидела, что она взяла скрипку и все это исполнила то, что было на уроке. Это было 2 года. Ну, это так мы как-то позабавились, посмеялись по этому поводу. И затем был следующий случай, когда пришел к нам, вот эти агитаторы ходят по квартирам, и женщина, пока заполняла бумаги, опять-таки скрипка была доступна, так вот, и на струнном виде скрипочка. Валерия взяла скрипку и вышла к этому, публика пришла, она так решила, встала возле сцены и сказала «петушок». Исполнила это, исполнила 1 раз, потом начала 2-й, и когда 3-й, оказывается, она ждала аплодисментов. Уже как-то вот это сложилось, видимо, что после исполнения должны звучать аплодисменты. Ну вот как-то тогда я задумалась, что уже поскольку она берет инструмент и тянется к нему, что все-таки надо, наверное, прикоснуться к этому уже более профессионально. Сколько могли, терпели дома. И потом я отвела ее к своему учителю. Сейчас вы следите за ее успехами, как-то гордитесь теми достижениями, которые Валерия совершает? Ну, конечно, горжусь. Конечно, горжусь, потому что
Ну, в Уфе, наверное, я так не побоюсь сказать, это считанные скрипачи уровня, такого уровня. Гран-при в номинации «Скрипка, виолончель, контрабас». Валерия Сидоренко, город Москва, Московская государственная консерватория имени Чайковского. Ей удается то, что ну вот уже никак не подвластно мне. Ей удается и сложности программы, и как-то она раскрывается очень уже глубоко эмоционально. Она уже владеет очень многими стилями. Переиграно музыки много, и классики, и современной, и симфонической. Пока ее привлекает очень сольная игра. Конкурсы, какое-то вот удивительное качество, потому что конкурсы — это же очень большое напряжение. Это труд ну, на грани, ну, как у спортсменов. И еще неизвестен конечный результат. Никогда нельзя предопределить его, потому что очень сильные конкуренты бывают. Но пока удивительно. Ей нравятся эти скрипичные баталии. Я думаю, что ну, как-то вот, это какое-то вот личное ее свойство. Любить это. Играть самому и нести ответственность за свою, так сказать, работу, да, и за звучание собственного инструмента одно. А педагогика, умение передать, научить — это совершенно другие качества. Вот что вам дает эта работа и работа с детьми? Ну, скажем еще, что у меня мама, она педагог. Правда, она работала в общеобразовательной школе, историк по образованию и как-то очень увлеченный педагог. Видимо, вот то, что сидит во мне, вот это желание преподавать, исходит от нее. Но вот во сколько нужно начать заниматься на этом инструменте, на скрипке, чтобы достичь каких-то вот по-настоящему профессиональных успехов? Вы знаете, как бы правил и нет, и правила есть. Вот мы недавно обсуждали с дочерью это. Дело в том, что вот ребята, с которыми она учится сейчас на 2-м курсе консерватории, все давно ей знакомы. Все идут в основном по одному пути. Это раннее развитие, ну где-то вот, ну кто как, кто в 4, кто в 5, в 6 лет. И первые конкурсы в 7-8 лет. И вот есть такой буклет, даже мы нашли вот его вчера дома, где, оказывается, вот эти имена, по-моему, это вот Нижний Новгород, имена, фамилии этих ребят, которые участвовали в этом конкурсе, они все на ее курсе. Понимаете, вот как-то получается, что и чудес не бывает. Это люди, которые либо влюблены в свою профессию, либо как-то ярко проявили себя, скажем, если не из музыкальных семей, с детства, что ну, обратили на них внимание, и, видимо, легко идет. Скрипка — сложный инструмент, и есть, наверное, особенности. Вот болят ли у вас пальцы? Но это редко бывает. Это редко бывает, хотя случается. Есть какой-то профессиональный совет? Я думаю, что вот особенно детям, тем, кто только, может быть, начинает заниматься на этом инструменте, это будет интересно. Ну, вы знаете, это только если, ну, я не знаю, если что-то физически там сделать, ударить палец или как-то, то ну, может болеть. А от занятий еще никто так не заболевал. Если только занятие происходит как-то неправильно, например, это в холодном помещении, или ну, там у нас свои есть такие профессиональные маленькие секреты, то есть нельзя зажимать руки, это, руки должны быть свободны всегда. Но это чисто такой физиологический момент, который известен и спортсменам, всем спортсменам, потому что мышцы должны быть свободны и тем не менее тренированы. Ирина, скажите, наверняка и дома и вы репетируете, что-то играете, и дочь, наверное, да, играет. Как относятся соседи? Звонили и всячески как-то ограничили во времени, стучали. Вот. И тем не менее мы как-то вот встретились с нашими соседями, ну вот на улице так поговорили, говорят, да мы все очень понимаем, нам сейчас так стало нравиться, нам теперь так нравится, как ваша дочь играет, мы теперь наслаждаемся, но только вот можно после 11 не играть.
А вот как-то бывали моменты, когда другого времени не находилось. Но мы нашли комнату другую, мы нашли кухню, которые теперь сделали хорошие двери со звукоизоляцией. И вот там, так сказать, мы никому не мешаем, можем заниматься уже попозже. Ирина, есть и еще одно, я не знаю, назвать это увлечением или частью вашей профессиональной творческой карьеры, да? Есть ведь еще и музыкальное трио, в котором вы тоже играете. Вот расскажите, как этот коллектив появился, когда это произошло? Это произошло 2 года почти назад. Концертмейстер виолончелистов симфонического оркестра театра Рафаэль Валеев подошел ко мне с таким предложением. Не хотела бы я поиграть вот музыку, которая здесь не может звучать у нас в театре, поскольку мы всегда аккомпанемент, очень редко участвуем в симфонических концертах. А вот самостоятельную, так сказать, творческую единицу такую создать. И, в частности, предложил он вот такой оригинальный состав: скрипка, виолончель и гитара. Я сначала была очень удивлена, вот, что вот гитара, как же так, не проще ли, скажем, там альт или еще скрипка. Вот. И оказалось, что так покопавшись в нотной библиотеке, оказалось много есть музыки, которая написана именно для такого состава. Во-первых, это выдающееся произведение Паганини, концертное трио для скрипки, виолончели и гитары. И вообще масса композиторов писали для такого состава. Другое дело, что поскольку это жанр такой мало востребованный был в России, очень ноты трудно найти. И в том числе мы сейчас вот делаем переложение. Ну так вот мы как-то собрались. У нас был гитарист Сухов Алексей. Ну вот сейчас мы играем в другом составе. Рафаэль Валиев, я и Юдина Вероника. Ну это что, это вот такое хобби? Да, это большое хобби. Это большое хобби, которое мы хотим, чтобы оно стало тоже частицей нашей жизни. Я имею в виду уже такой профессиональный, не только для собственного удовольствия. Ирина, я знаю, что вы вместе с театром успели побывать на гастролях в разных странах, в разных городах. Скажите, где все-таки, на ваш взгляд, классическую музыку воспринимают теплее? У нас или, может быть, за рубежом? Гастроли всегда привлекают большое количество публики, поэтому трудно сказать, когда приезжают сюда гастролеры. Здесь тоже у нас, так сказать, невозможно проникнуть в зал, все билеты проданы заранее. Но вот так случилось в Португалии. Другое дело, что я хочу сказать, что публика более подготовленная вот к данным восприятию данной музыки. Это вот было в Португалии. То есть они знают все до ноты. Это сидят и, кстати, и не простят ни одной неточности. Особенно певцам. И осталось большое впечатление от того, как принимали до спектакля. Автобус подъезжает еще только к театру. Это, значит, часа за 2, может быть. Сидят уже поклонники, сидят уже будущая наша публика. Они сидят возле театра, хлопают, подходят, всячески приветствуют. Это было очень приятно. У нас это сложно даже представить себе, что такое где-то может быть. Потому что в свое время, когда я начинала работать в театре, у театра были обязательные гастроли двухмесячные, ежегодно. И поэтому мы объездили довольно много городов России, но вот такого я нигде не наблюдала. В Корее, но там не театр гастролировал, а симфонический оркестр. Там потрясающе воспринимали музыкантов. Я не знаю, по какой причине так, или они такие экзальтированные вообще люди.
То есть брали автографы, вот у меня в частности, то есть просто какое-то нападение было вот после концерта, и вот такой, или это воздействие этой русской музыки, которую мы играли. Прокофьева играли, Чайковского. Спасибо вам большое за нашу сегодняшнюю беседу, за эту встречу. Вам осуществление всех ваших творческих идей и желаний и благодарных зрителей. Большое спасибо. Ну а я напомню нашим телезрителям, что сегодня в нашей программе мы беседовали с заслуженной артисткой Республики Башкортостан, скрипачкой, артисткой оркестра, театра, оперы и балета Уфимского Ириной Сидоренко.